AT16949 и SE13485. Наши решения поддерживают различные отрасли. От потребительской электроники и медицинских устройств до автомобилестроения, машинного зрения и аэрокосмической промышленности. Выбирайте из СЗВС, микрокоаксиальных, ФИ, водонепроницаемых и литых кабелей. Все они оснащены премиальными разъемами от ВАУ. ЗТК. Когда вашему проекту требуется точность и надежность, мы гарантируем быстрые сроки поставки и стабильное качество, на которое можно полагаться. Свяжитесь с нами сегодня, давайте создадим правильное решение вместе. AT16949 и SE13485. Наши решения поддерживают